Здравствуйте. Конечно, очень интересно смотреть на наши выборы, на наших оппозиционеров, на наших тех, кто, скажем так, выбрался. Вот представители наших горисполкомов, практически только они и выбрались. Вот посмотрите, Новополоцкий очень экологически грязный город. Так? Если у нас в основном люди живут, мужчины чуть больше 50 лет, а пенсию 63, можно озвучить, что в принципе должны минимум идти мужчины в 50 лет, и женщины тоже на пенсию. Хуже экологическая ситуация еще раньше. Если раньше люди умирают, то раньше должны идти на пенсию, а не позже. У нас много пенсионеров, да, конечно, много. Много охранников нашего президента. Все они уйдут не 60 лет. Слишком много депутатов, они тоже идут рано на пенсию. Слишком много военных, они идут рано на пенсию. Слишком много милиции и ОМОНа. Зачем такую ораву иметь? Нужно им повысить до 63, вот тогда что-то будет, порядок, тогда будет нормально, хоть какая-то совесть получаться. Ну и нашим депутатам Верховного Совета, скажем так. Вы хотите выше заработную плату. 3-4 тысячи это слишком для вас мало. Вокруг получают намного больше. Вы посмотрите, как вокруг работают. Дональд Трамп попробует что-то заявить. Сразу импичмент, все остальное. Сколько президентов Израиля в тюрьме, да других стран. Малейшее что-то не так, вперед и прямо. Хоть один наш депутат хоть что-то сказал, что у нас что-то делается не так в стране. Хоть один депутат может у нас выразить недоверие нашему президенту. Вы посмотрите, очень много гениальных вещей говорит Лукашенко. Но что он делает? Ничего. Только растаскивает наш бюджет. Пожалуйста, для народа спортивные эти самые всякие мероприятия. Нужны они народу? Плевать я хотел эти спортивные мероприятия. Кому нужен, тот пускай платит за них. Пожалуйста, оцените билет, сколько он стоит, и пошел. Надо будет билет 50 тысяч, чтобы окупилось это предприятие, пускай будет 50 тысяч. И посмотрите, кто и будет платить. А со всех драть не стоит. Это как во всем мире. И тогда будет хоть какой-то порядок. Я считаю, что народному депутату максимум 1500 можно платить. И ни в коем случае. Как это так у нас? Такой бардак, такое все остальное, такая нищета в стране. Раздули штаты везде, в каждом предприятии огромное количество всякой отчетности, которая 100 тысяч лет не нужна. Приведите к страну к нормальному состоянию, тогда будет порядок. Тогда и у депутатов должны быть хорошие зарплаты. И у рабочих тоже. У рабочих должны быть не $200 и не 200 рублей зарплата. У пенсионеров не 300 рублей должна быть пенсия, и не 200, и даже не 400. Я понимаю, у многих пенсионеров и 5, и 10 тысяч, но где эти пенсионеры их получили? Если он был министром, то да. Что он делает, министр? Водку жрал, деньги хапал и крал все. Больше ничего. Большое спасибо за внимание. До свидания.